Мультбиблиотечка первых слов от А до Я. Сегодня мы познакомимся с буквой Е. Вот она какая! Поищите ее в алфавите. Давай скорее научимся ее писать, читать. Запомним слова на эту букву. Буква Е. Вот так мы будем ее запоминать. Е, Е, Е. А как эту букву писать? Нарисуем ствол для елки. Справа чертим три иголки. Так легко рисуют все эту букву. Букву Е. И еще разок напишем. Нарисуем ствол для елки. Справа чертим три иголки. Так легко рисуют все эту букву. Букву Е. Интересно, а много ты слов знаешь на букву Е? Повторяйте за голосами актеров громко и четко самые разные слова. Начинаем. Буква Е. Е, Е. Е, Е. Ель. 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 Ежи. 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 Енот. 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 Еда. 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 Ехать. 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 Еле-еле. Еле. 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 Ежевика. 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 Единица. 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 Егор. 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 Елена. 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 Буква Е. А теперь повторяем, как букву Е писать. Можно взять карандаш и повторять движение на экране своей рукой на бумаге. Нарисуем ствол для елки. Справа чертим три иголки. Так легко рисуют все эту букву. Букву Е. А сейчас поиграем. Запоминайте четыре слова на букву Е, которые увидите. Надо будет их назвать самому. Без подсказки. Ель. Единица. Еда. Ежевика. Буква Е. Ой, как хорошо получилось. Запомнили слова на букву Е? Теперь повторяйте сами, а я буду молчать. Какие умнички! Здорово получилось! А вот и награда. Смотрим алфавитный мультик на букву Е. Сказка на букву Е. Птенец, певец. Убедить хотел птенец всех в лесу, что он певец. С
смело сел на ветку ели и запел. Но только вот еле-еле вывел трели. Здесь не выдержал енот. Чтобы петь на самом деле, одолей сперва 7 нот. Мало просто захотеть лучше всех на свете петь. Если хочешь похвалиться, надо прежде поучиться. Ель, ежи, енот. Птенец теперь певец.